Здравствуйте, мои дорогие! Мой вечер у камина, и с вами я, Любовь Часовникова, и мой нумерологический прогноз на завтра, на 24 ноября 2022 год. А завтра произойдет оптимистичное новолуние. Да-да, появится новая молодая луна. Новолуние произойдет в знаке Стрельца. Ну, а Стрелец у нас веселый, огненный знак. Знак, который не может сидеть на одном месте. Знак, который никогда не устает, не любит однообразие. И новолуние в этом знаке поможет усиливать энергию Солнца, а значит стать нам всем ярче, интереснее, осветить наш путь правильный, как выстроить все наши дорожки. Я сегодня вам дам общий анализ будущего месяца, который завершится уже очередным новолунием в знаке Козерога 23 декабря 2022 года. Итак, что же нас ждет вот в новый месяц, который наступит завтра? Если говорить о Стрельцовом новолунии, то оно довольно оптимистично, но тем не менее оно выделяет тему так называемых мутабельных знаков. А это значит, ситуация месяца продолжает быть не совсем стабильной. События месяца не всегда можно будет предугадать, а динамика событий, которые сменяет их, бывает настолько стремительной и быстрой, что их даже не всегда возможно предугадать. И порой наше мышление даже не успевает отследить все эти перемены. Большое количество планет в Стрельце сейчас собралось, особое положение Юпитера. Все это будет нам давать определенный оптимизм, склонность к иллюзиям, которые порой будут мешать нам реально увидеть события, которые нас ждут. Поэтому будьте осторожны с этим. Казалось бы, при выверенных ситуациях у этого новолуния могут быть склонности к тому, чтобы нереалистично оценить свои возможности и порой завышать ожидания. Если вы будете знать примерную картину и атмосферу этого месяца, вам будет проще, потому что вы будете морально готовы к этим изменениям. Но в карте новолуния прослеживается так называемая позитивная конфигурация. Там есть такой треугольник, который дает нам шансы, надежду на удачное стечение обстоятельств. Юпитер, который участвует вот в этой конфигурации, прям как бы во главе, дает нам шанс и возможность воплотить наши мечты и воплотить их в реальность. Но опять же, если мы будем ставить правильные цели и смело идти вперед. Помните, что Юпитер – это планета объема, планета расширения, и поэтому сейчас у вас могут усиливаться шансы на успех. На успех в делах личных, в делах социума, в каких-то ваших проектах. Ну и Стрелец, он не любит застоя, он любит движение, поэтому надежды на то, что все свершится без вашего участия, само собой, не лучший результат. Действие, действие и еще раз действие. Но действие выверенное, действие правильное, без промахов, без ошибок. Поэтому нужно заявлять о себе, говорить, позиционировать себя, показывать себя во всей красе, показывать свои таланты, может быть, чуточку их приукрасить, но во благо, без чрезмерного хвастовства. Но Юпитер, он может себе позволить вот такое позерство. И все это мы делаем с благими намерениями. С другой стороны, Юпитер, который является управителем всего этого дела, да, мы помним, что вот он недавно был в ретрограде, теперь он как бы разворачивается в правильное движение, и вот он сейчас, можно сказать, статичен, как бы завис, остановился. А это значит, что события после этого новолуния могут изменить направление. Причем резко, неожиданно для нас. Особенно события, которые имеют к международным делам, к образованию, к каким-то дипломатическим переговорам, к культуре, к юридическим вопросам и так далее. То есть мы иногда можем наблюдать, что резко меняется направление событийного ряда, которого мы ждали. В этой конфигурации планет еще активным является у нас Плутон. А вот Плутон – это планета, которая усиливает глубину. То есть если Юпитер дает расширение, а Плутон нас повергает в тонкости, в глубину. В таком союзе решения могут быть очень смелыми, обширными, глубокими, продуманными, с пониманием целей, смысла вот всего вашего движения. Поэтому обязательно настраивайтесь на желания, на свои планы, на цели вот в этом новолунии. Позже я рассмотрю это более подробно. Завтра я вам дам расшифровку новолуния по всем знакам зодиака, чтобы каждый из вас мог знать конкретно, куда, к чему стремиться. А еще здесь с нами Меркурий и Венера. Вот эти две планеты. Помним, что Меркурий говорун, балагур такой, а Венера – это чувство. И вот эти две планеты, они помогают Стрельцу как нельзя лучше проявиться,
коммуникации, яркие такие отношения и в личном, и в социальном плане. Вот есть возможность сейчас, к концу года, что-то наверстать, что-то переделать. Пожалуйста, включайтесь в работу. Потому что именно в этом месяце, благодаря Меркурию и Венере, чувства и разум будут находиться в гармонии и будут помогать анализировать, гармонизовать внешний мир. И мы сможем этот внешний мир настроить для себя. Вернее, сами сможем правильно настроить себя к этому внешнему миру. Ну а сложным моментом в этой череде планет является ретроградный Марс. Да-да, вот он будет зарождать в нас сомнения, порой агрессию такую давать, злобность какую-то, если вдруг что-то проигралось не так. Здесь просто очень важно помнить, если вы будете действовать активно, напористо, вы должны четко понимать задачи, к чему вы идете, что вы хотите сделать. То есть заранее продумать все шаги к вашим целям и идти уверенной поступью. Вот так Марс проявляется благостно. Не злиться, не сомневаться. Просто транзит Марса может иногда набивать такую нереалистичную картину, создавать некий туман. И в такие периоды вам будет сложно действовать. И эти периоды каждый будет проходить по-своему. Но главное в голове держать осознанность. Осознанность того, что вы делаете, реальность этих действий, зачем и почему. Так как Марс ретрограден, он все равно будет вам напоминать о том, что необходимо периодически оглядываться назад. Итак, составляем новые планы, новые цели, новые мысли. Кстати, хорошо загадывать путешествия, свободой проявления себя, обучение планируем, поиском смысла жизни, ищем свою пару, проявляем себя в социуме, улучшаем личные свои отношения. Помним, что год 2022 – это создание именно пары, если вы не в паре. Это налаживание всех своих семейных моментов. У вас еще есть время. Новый год еще не настал. Наверстываем, наверстываем, наверстываем. Сегодняшний прогноз будет дополнением к прогнозу, который я дам завтра уже для каждого знака отдельного в этот месяц. Всего вам доброго. Пока-пока.